Он сказал это громко, специально, чтобы услышали все за столом, и коллеги, и начальство, и та женщина в красном платье, которую он держал за талию с показной уверенностью победителя. «Моя клуша все дома сидит», – рассмеялся он, чокаясь бокалом, будто речь шла не о жене, а о старой ненужной вещи. В зале корпоративного вечера было шумно, музыка заглушала неловкие паузы, но несколько человек все же переглянулись. Кто-то знал, кто-то догадывался, что дома у него действительно есть жена, тихая, незаметная, та, о которой он никогда не говорил иначе как с насмешкой. Она в это время сидела дома, как и всегда. Не потому, что не умела жить иначе, а потому, что так было нужно. На плите остывал чай, в комнате тикали часы, и эта тишина была ей привычна. Она не плакала, не злилась, не проверяла телефон каждые 5 минут. Она давно знала, каким он стал, и давно перестала ждать от него уважения. В этот вечер она просто смотрела в окно, будто прислушиваясь к чему-то далекому, и внутри было странное спокойствие, словно перед грозой, когда воздух замирает. Муж тем временем наслаждался вниманием. Любовница смеялась громче, чем нужно, наклонилась ближе, демонстрируя всем, что место рядом с ним занято. Он чувствовал себя хозяином положения, уверенным и безнаказанным. Корпоратив был важным, партнеры, инвесторы, руководство. Он хотел показать, что у него все под контролем, карьера, деньги, жизнь. И особенно, что та, которую он когда-то привел в этот мир, теперь осталась где-то на заднем плане, в тени, где ей и место. Никто не заметил, как у входа остановились первые машины. Черные, без опознавательных знаков, идеально чистые, будто выехали не с улицы, а со страницы дорогого журнала. Сначала охрана решила, что это кто-то из особо важных гостей, но их количество заставило насторожиться. Один автомобиль, второй, третий, кортеж выстроился ровно, без суеты, и двери начали открываться синхронно. Музыка в зале еще играла, смех не стих, но что-то в атмосфере начало меняться, словно невидимая волна прошла по помещению. Она вышла из машины спокойно, без пафоса, без демонстративных жестов. Простое платье, строгая осанка, взгляд человека, который привык, что его ждут и слушают. Те, кто стоял ближе к входу, замолчали первыми. Кто-то узнал ее сразу, кто-то лишь по реакции охраны, вытянувшейся почти автоматически. Женщина шла медленно, будто давая всем время понять, это не случайность и не ошибка адреса. Это именно то место, куда она должна была прийти сегодня. Муж заметил движение у дверей последним. Он как раз рассказывал очередную историю, приукрашивая свои заслуги, когда шум в зале начал стихать. Сначала он раздраженно нахмурился, не понимая, почему внимание ушло от него, потом обернулся. В этот момент его лицо изменилось. Улыбка застыла, глаза расширились, а рука, лежавшая на талии любовницы, непроизвольно ослабла. Он узнал ее сразу, ту самую клушу, которая, по его словам, сидела дома и ничего не значила. Она остановилась в нескольких шагах от него. Не смотрела на любовницу, не оценивала зал, не искала поддержки. Ее взгляд был направлен только на мужа, и в этом взгляде не было ни ненависти, ни боли, лишь холодная ясность. Он вдруг почувствовал себя маленьким и неуместным, словно школьник, пойманный на лжи. Слова застряли в горле, и впервые за долгое время он не знал, что сказать и как себя вести. В зале стояла тишина, нарушаемая лишь негромкой музыкой, которую никто не решался выключить. Руководство компании поднялось со своих мест, кто-то поспешно подошел ближе, пытаясь понять, что происходит. Любовница отступила на шаг, чувствуя, что ситуация выходит из-под контроля и становится опасной для ее статуса и комфорта. Она больше не смеялась. Женщина, которую он считал серой и никчемной, заговорила негромко, но так, что услышали все. Ее голос был ровным, без дрожи. Каждое слово ложилось точно, как выверенный удар. Она не оправдывалась и не объяснялась. Она просто называла вещи своими именами, и с каждым предложением его мир, построенный на насмешках и самоуверенности, начинал трескаться. Он еще не знал, что этот вечер станет для него переломным. Что смех, с которым он унижал жену, обернется против него.
что кортеж у входа – лишь начало цепочки событий, которые изменят не только его репутацию, но и всю его жизнь. А она уже знала. Именно поэтому пришла. И именно поэтому была так спокойна. Муж опешил и сделал шаг назад. Его лицо побледнело, а улыбка, которая так уверенно сидела час назад, исчезла вовсе. Он пытался что-то сказать, оправдаться, но слова застряли в горле. Она не давала ему шанса, не кричала, не упрекала, а просто смотрела, и этого взгляда хватало, чтобы заставить понять, теперь контроль в ее руках. Любовница стояла рядом, будто растворяясь, чувствуя, что ее роль окончена и что ей придется уйти из сцены, на которой она никогда не была главной. Тогда подъехал кортеж. Машины, которые она заметила снаружи, начали медленно заезжать прямо к залу, не создавая шума, но четко обозначая свое присутствие. Вышли люди в строгих костюмах, аккуратно, синхронно, словно с репетицией. Это были не охранники и не официанты, это были люди, которые знали цену власти и влияли на решения. Они подошли прямо к ней и протянули руку для знакомства, как будто подтверждая ее право быть здесь, несмотря на все годы унижений и насмешек. Муж попытался вмешаться, но его слово утонуло в тишине. Теперь внимание было не на нем. Она улыбнулась едва заметно и представилась, ровно, спокойно, без эмоций. Люди из кортежа кивнули и, не спрашивая, сразу заняли свои позиции рядом с ней. В зале понемногу начала осознавать, что та, кого он называл «клушей», больше не подчиняется его правилам. Она теперь была хозяином собственной сцены, и это ощущение было неоспоримым. Любовница заметила перемену раньше всех. Ее уверенность мгновенно исчезла, глаза стали расширяться, а улыбка, которая еще недавно сверкала дерзостью, треснула. Она поняла, что ее роль закончена, что теперь она чужая на чужой территории. Муж попытался вмешаться снова, но рядом стояли люди, чье присутствие подчеркивало, теперь она в безопасности и на ее стороне сила, которую он не мог сломить. Она сделала шаг вперед и тихо сказала, этот вечер закончился для всех, кто пытался играть чужими судьбами. Голос был ровным, но в нем звучала власть. Люди из кортежа медленно двинулись к выходу любовницы, аккуратно, без лишнего шума, и та поняла, что попытки манипулировать больше невозможны. Она замерла, а затем медленно повернулась к двери и ушла, оставляя за собой лишь шорох каблуков. Муж остался один, и впервые за долгие годы почувствовал себя полностью беспомощным. Его привычная уверенность рухнула, как карточный домик. Он пытался понять, что произошло, но логика отказывалась принимать реальность. Женщина, которую он так презирал и называл уничижительно, оказалась сильнее, умнее и способнее, чем он когда-либо мог себе представить. Она обернулась к нему и сказала тихо, но твердо, урок усвоен. Он кивнул, беззвучно, понимая, что любые слова сейчас лишние. Его смех, гордость, насмешки, все исчезло. Весь корпоратив наблюдал, как власть сменила владельца, и теперь никто не сомневался, кто здесь настоящий хозяин положения. С того момента все изменилось. Мужу пришлось признать, что его привычки больше не имеют силы. Она же, наоборот, почувствовала облегчение и необычную свободу. Никаких больше унижений, никакого контроля чужих эмоций. Все, что было, осталось позади. Теперь ее жизнь и ее выборы, ее собственные. Вечер продолжался, но атмосфера в зале навсегда изменилась. Коллеги шептались, обменивались взглядами, понимая, что стали свидетелями перемены. Она оставалась спокойной, наблюдая, как мир, который когда-то пытался ее унизить, теперь начал уважать ее силу. И когда музыка вновь заиграла, она просто улыбнулась себе. Этот вечер показал ей главное, никогда не стоит недооценивать того, кто тихо сидит дома. Потому что однажды та, кого называли слабой, может изменить все одним взглядом и одним шагом.